Согласно преданиям, предки башкир пришли на Южный Урал, следуя за вожаком волчьей стаи. Так возник их этноним. Башкорт означает «главный волк». На протяжении веков башкирский народ пополнялся за счет различных племен, в избытке поставлявшихся Великой степью. К эпохе позднего Средневековья насчитывалось около 40 башкирских родов. Они были рассеяны по территории всей исторической Башкирии, от Камы до Тобола. В нашем фильме мы расскажем об одном из них. Глубоко укоренившееся мнение о том, что средоточием настоящих, или, как еще говорят, чистокровных башкир, является юго-восток Башкортостана, с точки зрения этнографии абсолютно неверно. Северо-запад нашей республики сыграл не менее важную роль в этногенезе башкирского народа, чем ее юго-восток. И тому примером история башкирского рода Гирей. Башкиры рода Гирей ныне проживают в Краснокамском, Янаульском, Илишевском, Татышлинском и Шимбайском районах Республики Башкортостан, а также в Актанышском районе Татарстана. До момента вхождения в состав башкирского народа этот род имел собственную государственность, история которой отражена в ряде средневековых источников. Шул яшсаққа қойдаға инілі, хәзін кебек мінашла ерлап бейіп яшәһі ині бала қайдарым. Әйдәгідәлі қыздар малайдар, біз дә бейбізге сілтәрдім ситәнге уйының ерлап бейіп құрхатайық. Сілтәрдім ситәнге елбір елбір етәрге біз кемәлі бұш кемәрге елді алыр кемәрге. Алын алыр қыз мекен гүлін алырсыз мекен Гәрәй ыруы олар бітіп башқұртлар. Гәрәй ыруы ике тармаққа бүлінә, иділ гәрә, урман гәрә. Біз ямадылар, мұна бұл бірінші тарихта белгілі болғанша, бізге белгілі болғанша, урман гәрәй затына гәрә бізді. Образ ворона в мифологии многих народов мира имеет схожую семантику. В первую очередь это вещи-птицы, приносящие дурные, хотя и правдивые вещи. В стихотворении Эдгара По «Ворон» в полной мере выразились предубеждения, существовавшие у европейцев по отношению к ней. «И вскричал я в скорби страстный: птица, ты иль дух ужасный, искусителем ли послан, иль грозой прибит сюда? Ты пророк неустрашимый, в край печальный, нелюдимый, в край тоскою одержимый, ты пришел ко мне сюда. О, скажи, найду ль забвенье? Я молю, скажи, когда?» Каркнул ворон: «Никогда». Демонический образ ворона сложился лишь в иудео-христианской традиции, тогда как в других культурах ворон всегда играл роль любимца богов. Так в греческой мифологии он был вестником Аполлона и Афины. В шумерском эпосе о Гильгамеше во время всемирного потопа Утнапишти, прототип библейского Ноя, посылает ворона из своей лодки, чтобы узнать, не появилась ли суша. Ласточка и голубь суши не нашли и вернулись, а ворон нашел и потому не вернулся. Древние исландцы, боясь, что сбились с курса, выпускали со своих судов именно ворона. И то, что ворон не возвращается обратно на корабль, считали доброй вестью и близостью земли. И плыли в том направлении, куда он улетел. В мифах индейцев Северной Америки и народов Северной Азии ворон является получеловеком, полуптицей, культурным героем, демиургом, то есть творцом мироздания, а также первопредком. Не случайно он является их тотемом. И не их одних. Культ ворона был распространен также и в Центральной Азии, где он стал даже самоназванием одного из тюрко-монгольских племен, а именно киреитов.
Монгольское название киреит состоит из корня «кере», что значит «ворон», и суффикса множественности «ит». Таким образом, слово «кереит» переводится как «вороны». В башкирской родоплеменной номенклатуре используется единственное число данного этнонима – «гере» или «гирей». В башкирской культуре ворон, то есть гирей, был символом обновления. Недаром народный праздник Каргатуй проходил в конце апреля, начале мая, когда сходил снег и появлялись первые признаки пробуждения природы. В X веке в Северном Китае возникает империя Ляо, что по-китайски значит «железная». Ее основало племя Катай. Являясь выходцами из северных степей, Катаи железной рукой правили кочевниками Центральной Азии, зная все их сильные и слабые стороны. В то время предки монголов еще обитали в бассейне притоков Амура, рек Анон и Керулен. А в центре современной Монголии жили киреиты, найманы и меркиты. Племя киреит достаточно распространенное в тюркском мире. Оно присутствует и у башкир, и у каракалпаков, казахов, нагайцев, узбеков. Большинство исследователей склоняется к тому, что киреиты имеют тюркское происхождение. Это судят и по материальной, духовной культуре киреитов, по внешнему облику, быту. Примечательно, что такой знаток монгольской истории, как Рашид ад-Дин, говорил, что обычаи, нравы и язык киреитов одинаковы с монгольскими. В то же время он не относил эти племена к числу коренных монголов. Этот факт дал основание некоторым ученым причислять их тюркским народам. В самом деле, если взять имена найманских и киреитских ханов, таких как Кучлук, то есть сильный, или Буйрук, то есть приказывающий, то они, безусловно, тюркского происхождения. Таким образом, найманы и киреиты, скорее всего, были народами смешанного тюрко-монгольского происхождения. В конце X века объединенные силы северных кочевников, киреитов, найманов и меркитов под руководством выбранного ими Далай-хана вступили в неравную схватку с Катайской империей Ляо. Хорошо обученные, закованные в железо, армии имперцев нанесли северянам сокрушительное поражение. Постоянные разногласия в их среде не давали возможности для прочного объединения. Нужна была скрепляющая идея. И таковая вскоре нашлась. В 431 году на Третьем Вселенском соборе в Эфесе константинопольский патриарх Нестор за свои идеи о человеческой сущности младенца Христа был предан анафеме. Гонимое как ересь, несторианство нашло прибежище на Востоке. Несторианские миссионеры вели успешную проповедь среди различных тюркских и монгольских племен Центральной Азии. В 1007 году хан киреитов направляет посольство несторианскому митрополиту в городе Мерв, ныне это город Мары в Туркмении, и принимает христианство, приняв имя Маркус, то есть Марк. У них были уважаемые государи из своих племен. В то время, в тех пределах они имели больше силы и могущества, чем другие племена. До них дошел призыв Иисуса, мир ему, и они вступили в его веру. Рашид ад-Дин, Джами ат-Таварих, XIV век. Численность киреитов, принявших христианство несторианского толка, источники определяют в 200 тысяч человек взрослого населения. Следовательно, с учетом детей, киреитов было в 2 раза больше, то есть где-то 400 тысяч человек. По меркам IX века это был огромный народ. Если сегодня собрать вместе башкирских, казахских, нагайских, крымских, узбекских и каракалпакских гиреев, то, наверное, наберется не менее 1 миллиона человек. Ну, робот, значит, коин герей, рунан. Там габыз сенек, ранубыз, я танграм, исерник bir bizge
Принятие единой религии сыграло роль консолидирующего фактора для разнородных племен киреитов. Объединенные силы киреитов, найманов и ангутов в 1069 году нанесли поражение войскам империи Ляо. Хан Маркус I, добившись независимости киреитского ханства, вскоре умер. Хан Маркус II пытался продолжать политику своего предшественника, но неудачно. В ходе новой войны с империей Ляо он потерпел поражение, был взят в плен и казнен. В 1125 году империя Ляо была разгромлена джурдженями, племенем маньчжурского происхождения. Основанная ими империя Цзинь, то есть Золотая, вскоре стала грозным врагом северных кочевников. Поэтому новый киреитский правитель, принявший титул Маркус Буйрук хан III, вступил с ней в борьбу. Новая династия Китая решила устранить его чужими руками. На киреитского хана напали подкупленные имперцами татары. Пройдет много лет, но этот случай так и не будет забыт. Тогда обычаи кровной мести соблюдались свято. За кровь Маркуса Буйрук-хана отомстит его внук Тугрул по прозвищу Ван-хан. Менә безнең үзебезнең авыл Кайнык дип атыйбыз. Но элекке заман документларына караганда безнең авыл Кайын-Гәрәй дип аталган, или Кан-Гәрәй. Шуңа күрә әйтәбез инде, что безнең авыл Гәрәй ыруына керә, уже авыллар исемендә бар. Последним киреитским ханом был Тагрул. Его жизнь была полна злоключений. В 7-летнем возрасте он был захвачен в плен меркитами, однако вскоре был освобожден отцом. Затем он был взят в плен татарами, но сумел бежать из неволи. В 1171 году он был свергнут с престола. К нему на помощь явился монгольский предводитель Есугей-Богатур и восстановил его права. После этого они стали побратимами. Однако вскоре Есугей-Богатур был отравлен татарами во время случайной встречи с ними в степи. Татары – этнос монгольского происхождения, известный на территории Центральной Азии, начиная с VIII века. Этноним «татар», благодаря многочисленности его носителей, стал собирательным наименованием всех монголоязычных племен, а позднее – кочевого тюрко-монгольского населения Золотой Орды и других чингизидских государств со стороны окружающих народов – китайцев, арабов, персов, русских и европейцев. В начале XX века татарами стали называться мусульмане Казанского края. История Тогрул-хана Киреитского и нового вождя монголов Темуджина, ставшего затем Чингисханом, представляет драматическую историю взаимоотношений двух человеческих характеров, в которых честолюбие вошло в противоречие с традиционными представлениями о дружбе. Так как Тагрул-хан был побратимом отца Чингис-хана, то последний именовал киреитского хана своим отцом. Они вместе ходили в походы против своих противников и проводили согласованную политику. Одной из таких совместных операций было разгром и поголовное уничтожение племени татар.
Согласно сокровенному сказанию, монголы и киреиты казнили всех татар мужского пола, равняя их к тележной оси. «Всех, кто выше оси, мечу предадим, остальных же рабами навек мы по всем сторонам раздарим». Победа над самым сильным племенем тогдашней Монголии была оценена в Пекине. Император династии Цзинь-Ши-Цзун жалует Тагрул-хана титулом Ван, а Чингис-хана титулом Джаут-Кури. Китайский Ван соответствовал западноевропейскому титулу король и был на одну ступень ниже императора. Обычно титул Ван присваивался вассальным правителям императора Китая. Звание Джаут-Кури, согласно Рашид ад-Дину, переводится как «великий эмир». Присвоение Тогрул-хану королевского титула Ван стало официальным признанием его суверенных прав в Монголии. Ван-хан, как теперь именовался Тогрул-Киреитский, достиг апогея своего величия. Он становится первым среди прочих правителей своей страны. Тагрул-хан, ты оказал мне честь, проделав такой путь. Отличный лагерь. Темуджин, ты добился многого. Многие годы Ван-хан Киреитский и Чингис-хан были союзниками. Совместные походы против меркитов, найманов, тайджуитов и других монгольских племен сделали их полновластными хозяевами Монголии. Но на небе одно солнце, а на земле должен быть один правитель. Эта нехитрая истина с самого начала ставила под сомнение долговечность политического тандема Ван-хана и его названного сына Чингис-хана. По сути дела, выбор между этими двумя вождями был выбором между двумя путями развития, по одному из которых должна была пойти Монголия. Идеал Тагрула, Ван-хана Киреитского и всей старомонгольской знати сводился к мирному сосуществованию с Китаем и другими державами. Чингисхан и его сторонники, так называемые люди длинной воли, не хотели получать из Пекина или еще откуда бы то ни было чины и титулы. Они сами хотели повелевать миром, сидя на коне. Мы победим. Дядя, на этот раз я пойду с вами против кираитов. Да. Но враг силен. Используй всю свою молодую силу. Обязательно. В 1203 году между бывшими союзниками, между Тагрулом Ван-ханом и Чингис-ханом, разгорелась война. Решающая битва произошла в местности Калал-Джит-Элет, где киреиты, возглавляемые сыном Ван-хана, Сангуном, показали свою воинскую доблесть, едва не разгромив Чингис-хана. Чингис-хан же совместно с другими эмирами атаковал врага. Раньше всех они обратили в бегство племя Джиркин из племен Кираит, которое было лучшим войском Ван-хана. После этого они разбили племя Тункаит, также из кираитов. Затем разбили Курин-Шилемун-Тайши, который был старшим из эмиров Ван-хана, и едва не перебили стражу и личную охрану Ван-хана. Тогда Сангун атаковал войско Чингис-хана. Они поразили его в лицо стрелой. В результате этого натиск войска кираитов ослаб, и они остановились. Не случись же этого, Чингис-хану грозила опасность полного урона. Рашид ад-Дин, Джами ат-Таварих, XIV век. Под покровом ночи Чингис-хан отвел остатки своего войска, всего 2600 человек. Вместо того, чтобы догнать и добить противника, Ван-хан дал себя втянуть в переговоры, в ходе которых потерявший бдительность Ван-хан подвергся внезапному нападению монголов. Киреиты были разгромлены,
Ван хан бежал в пределы найманской территории. При встрече с найманским караулом Ван хан был убит, потому что начальник караула не знал недавнего правителя Монголии в лицо. Когда его голову доставили к Таян-хану Найманскому, тот сказал: «Зачем убили такого великого государя? Нужно было привести его живым». Он повелел обделать голову Ван хана в серебро и поставить на свой престол для выражения собственного величия. Бедняга, он не знал, что войска Чингисхана скоро придут и в его царство. Киреитское ханство погибло, но не погибли киреиты. Войдя в состав монгольской державы, они были в авангарде войск Чингисхана, Джучи, Батыя и других чингизидов, и потому районы их расселения совпадают с маршрутами походов этих ханов. Гарай руына келгенде, гарайны гарай да дилер, кирей да дилер, киреит да дилер. Гарай племялары мында Батый хан келген вакытта, Батый хан келген вакытта, Батый ханның 350-360 мыңлык гаскәрендә авангардный көч булып торганнар. Олар иң алда, иң аяусыз, иң көчле племе булганнар. Шулай итеп, алар килеп итамында. Именно поэтому род Кирейт или Кирей ныне есть в составе башкир, казахов, нагайцев и крымских татар. У последних их имя даже стало названием правящей династии. Помните у Пушкина в Бахчисарайском фонтане? Гирей сидел, потупив взор. Янтарь в устах его дымился, безмолвно раболепный двор в круг хана грозного теснился. Существует версия о том, что у Хаджи Гирея был воспитатель из рода Гирей. И в память о своем воспитателе Хаджи взял в свою титулатуру именно этот этноним, который превратился в последующем его в название этой династии. Таким образом, киреиты вошли в состав башкирского народа, вероятнее всего, в XIII веке, став его неотъемлемой частью. Переселившись в Башкирию, киреиты или гиреи воспринимают башкирский язык и новую для них религию – ислам. Первоначально гирейцы, вероятнее всего, жили на юге Башкортостана, а в Ишимбайском районе республики до сих пор проживают южные ветви этого племени. Однако в XV веке их, как и представителей других башкирских родовых структур, призывают на службу правители вновь образованного Казанского ханства. Они получают тарханные ярлыки и земли вдоль Белой, Ика и Мензели, и составляют, наряду с другими башкирами, барынами, табыно-иректинцами, кыпчаками, ширинами, сынрянцами, тамьянцами и другими, служилый слой ханства. В эпоху Казанского ханства башкиры, будучи воинственным, то есть у них были очень сильные военно-кочевые традиции, активно вовлекались в военно-политическую жизнь Казанского ханства. Как мы знаем, Казанское ханство и сам город Казань – это в первую очередь торгово-экономический центр, но не военно-административный. И оно нуждалось в военной поддержке соседних, более воинственных народов, и поэтому прибегало к поддержке башкир. Оно предлагало легитимность, то есть оформить вотчинные права, раздавало тарханные ярлыки, то есть это феодальные иммунитеты. Башкиры взамен обязывались участвовать в военных кампаниях казанских ханов. Придя на новые места, они теснят более древних обитателей края – башкирские роды Юрми, Еней, Буляр, которые сегодня населяют восточную часть соседнего Татарстана. Самым древним поселением гирейцев является село Янзигитово. Известно, что его основатель, Янзигит, получил жалованную грамоту в 1612 году, то есть еще до воцарения основателя династии Романовых, Михаила Федоровича. Согласно полученной грамоте, за гирейцами были закреплены земли по обе стороны Агидели, на смежной территории Башкортостана и Татарстана.
Баяна нәселе қойын гәрей нәселе бетін. Башқұрт ұруы, башқұрт нәселе. Ұруы башқұрт нұқы бетін. Бүттен жабырғая тайпылып болмай. Әбетні фактически оқыттылар, татарша, татария не біле оқыдық программы сөйлі. Біздің сөйлеуші татарша, әуезебет башқұрт. Одно из крупнейших сел района – Новый Каинлык, расположенный на берегах старицы Таныпа. Мында инде гәрәй ыруы деп әйтергә кирәк. Урнаштып кыргыз яклары да юк дип әйтеп булмай. Чөнки Илеш ягыннан булгачтан кыргыз аты яклары да бар дип әйтергә кирәк. Шуннан соң Яң Кайнак авылы ул барлыкка килгән иске кайнактан. Иске кайнак 1750 елларны нигез салганнар. Аул Новый Актаныш-Баш Краснокамского района Башкортостана связан своим происхождением с селом Старый Актаныш-Баш Республики Татарстан, которое расположено на левом берегу Агидели, что не мудрено. Башкиры-гирейцы жили и на территории Актанышского района Татарстана. Актаныш районынан көчкән кешеләр менә шу Актаныш-Баш авылына нигез салалар. Теге яктагы Актанышның 60-70% гәрәй. Әгәр дә тарих битләренә төшеп карасак, без башкорт икәнебезне башкорт исемнәреннән күреп тора. Гәрәй нәселенә кергәндә тарих битләреннән эзләп таптык. Шуннан дальше китабында Актаныш белән Актаныш-Баш арасында нинди берлек бар. Действительно, уйлап карасак, бездә берлекләр бар. Менә безнең 16 баланың 3-се бүген расшифровать ителгән 3-се Актаныш районында. Актаныш районында. Шулай ук Чакмагыш районында бер бутак киткән безнең, Благовар районына киткән. Тамырларны карасак, безнең Актаныш белән Актаныш-Баш арасындагы берлек күренеп тора. Жители села Новый Актаныш-Баш трепетно относятся к своим корням. Вот уже много лет ими ведется исследовательская работа, результатом которой стало генеалогическое древо, включающее в себя несколько поколений предков. Кулчура, живший в начале 17 века, у него был сын Кулмамед Кулчурин, его сын Акмурза бей, у которого кроме сына Кучербая было еще 15 сыновей. Актаныш районында без барып килдек битендә. Действительно, кешеләр белән күрештек, очраштык. Алар аңлайлар, әйе, без шунлап торып та шушы тамырдан килгәнбез. Без шунлап торып та шушы башкортлар икәнебезне ышанабыз дип баралар алар. Алар ышаналар башкортлар икән. Алар беләләр, что гәрәй нәселеннән икәннәрен үзләренең. Всего на сегодняшний день собственными усилиями местные энтузиасты восстановили более 17 тысяч имен потомков своего предка Кулчуры. Земли Гирейской волости на правом берегу Агидели занимали всю территорию Краснокамского района и часть Янаульского. Село Ямады – одно из крупнейших поселений урман-гирейцев. На протяжении всей своей истории его жители принадлежали к категории башкир-вотчинников. Ямады авылы урман-гәрәй подразделениесенә кергәннәр. И аның подразделениедән яңадан Кулмамәт тукымы бар. Кулмамәт тукымы 1550 елларда Старый Алдар, Иске Алдар авылында яшәгән ул. Шушы Кулмамәт ыруыннан башкортлар таралганнар бүтән тирәк авылларга. Авыллар төзегәннәр, Югары Чат, Түбән Чат, Кызылъяр, Масягут, Тау авылы һәм башкалар. Мин родословияларын төзедем, картлардан сорап үзләре белгәннәрне. Элек читтән килеп утыручы булмаган, чөнки килеп утыру өчен җир кирәк. Җирне беркем дә бирмәй, җирдән башка яшәп булмый. В период башкирского казачьего войска гирейцы входили в состав 10-го башкирского кантона. Многие из них, как, например, Исаул Рахматулла Сабаков, житель аула Каинлык, служивший в 10-м башкирском полку,
были ветеранами Отечественной войны 1812 года. Еще совсем недавно поиск собственных корней многим показался бы глупой и бессмысленной затеей. Сегодня же восстановление генеалогии подобно строительству моста через разрыв между поколениями, который образовался в результате социальных потрясений прошлого столетия. Печальным результатом этого разрыва стала утрата значительной частью северо-западных башкир собственной этнической идентичности. Однако все возвращается на круги своя. Гирейцы вспомнили о своем происхождении, и перед ними открылась не только грандиозная перспектива их славной истории, но и замаячили горизонты будущего существования в качестве неотъемлемой части коренного и республикообразующего этноса Башкортостана. Телге келгәндә, тел безнең үзебез шәтен якын бер диалектына карай. Үзебез татарча укыдык, без паспортка язылдык, барыбызда башкорт булып, һәм башкорт булып үзебезне тоябыз. Әгәр дә үзебезнең диалектка караганда әйтсәк, барабыз дип әйтмибез, ничек барайык, менә шушындай сүзләр сы, безнең сүзләре бит инде кызыл, менә шушындай теге местный үзебезнең урындагы халык шушындай тел әйтелешләрен аңларга була инде. Нәрсә дип әйтәсе килә инде? Башкорт булып туганбыз инде, башкорт булып яшәйбез. Башкиры рода Гирей ныне проживают в аулах Старый и Новый Янзигит, Старый и Новый Буртюк, Старый и Новонагаево, Старый и Новый Кайнлык, Янгус-Нарат, Новокабаново, Новохазино, Старо и Новоуразаево, Такталачук, Старый и Новый Ашит, Бачкитау, Куяново, Новый Актанышбаш, Мрясово, Новобалтачево, Шарипово, Янаул. Башкиры-гирейцы также проживают в селениях Телекеево и Биктово Илишевского района Республики Башкортостан, а также в селах Кызыл-Яр, Ямады, Старый и Новый Алдар, Месегутово, Салихово, Югамаш, Тау, Верхний и Нижний Чад, Сибады, Сандугач, Зирка, Юсуково, Асавдыбаш, Сабанчи, Урал, Чулпан и других деревнях Янаульского района. Кроме того, башкиры-гирейцы населяют Татышлинский район Республики Башкортостан. Это деревни Шулганово, Чишмы, Кашкаково, Ачу-Елга, Староакбулатово, Юрмиязбаш, Бизь, Асавды, Зиляктау, Бургенбаш, Сараштыбаш, Юсупово и другие. В Ишимбайском районе гирейцы населяют селения Кулгунина, Старое Новосаитово, Кабясово, Калу-Айры, Елтаран. В Актанышском районе Татарстана потомки башкир-гирейцев проживают в селах Старый Актанышбаш, Старо и Ново-Тлекеево, Мрясово, Азякуль, Таймурзина, Барсукова, Ямалы, Куяново, Шарипово, Зияшево, Старое и Новобалтачево, Уразаево, Ирмяшево, Ильчебаево, Верхнее и Нижнее Гореево, Такталачук. Последнее селение является родиной знаменитого старшинского и дворянского рода Мутиных, один из представителей которого, Ильдархан Мутин, был участником башкирского национального движения, членом Башревкома и сподвижником Ахмед Заки Валиди. Гирейцы всегда были одним из ведущих объединений в созвездии башкирских родов. Их роль в этногенезе и истории башкирского народа сегодня поднимается из мрака забвения, в основном стараниями местных энтузиастов и краеведов. Этот отрадный факт внушает надежду на сохранение их самобытности и этнической идентичности в будущем.